Нурмурат Сарыханов. Книга. По заданию Института литературы я ездил по районам, разыскивая старинные рукописи и книги. Судьба забродила меня вглубь Каракумов, небольшой скотоводческий аул, лежащий в низине среди песков. Жители аула, как водится, заинтересовались. Откуда я, кто такой, зачем приехал? Я рассказал о цели моего приезда. Председатель колхоза, у которого я остановился, сообщил, что его соседа, старого Вельмурат-ага, есть именно такая книга, какая мне нужна. Редкая вещь, все ее хвалят. Я сам слышал, как ее читали. Она должна храниться в золотом сундуке, говорит Вельмурат-ага. А как она досталась ему, какие испытания он перенес из-за нее? Любой вам здесь расскажет, как Вельмурат-ага покупал книгу. Только должен вас предупредить, заключил председатель. Старик трясется над ней и никому ни за что ее не отдаст. Что это за книга, я так и не понял из слов председателя. Я мог заключить лишь о большой привязанности старика к редкой вещи, которой он владел. По опыту мне было известно, что всякий человек в ауле дорожит книгами и даже неграмотные не хотят расставаться с ними. Сами не читаем, говорят, сыновья вырастут, прочтут. Я отправился к владельцу драгоценной книги. Он оказался дома. Это был крупный пожилой мужчина, вернее старик, с гладко выщипанным подбородком и красивой бородой, закрывавшей ему всю грудь. Он выглядел благообразно, встретил меня приветливо и только посмотрел внимательно, как я усаживаюсь, и все прислушивался к моему говору. «Садись, добрый юноша, ближе к очагу», — пригласил он. И едва я расположился на кошме, начал задавать вопросы. «Откуда к нам пожаловал?» Я ответил. Старик проявил интерес к моей поездке и заметил, что сам в Ашхабаде не бывал. «Где твое племя? Где родители? Чем занимаешься?» Изложив коротко свою биографию, я сказал, что послан научным учреждением искать в аулах старинные книги. «Очень хорошо, юноша». Старик погладил свою огромную бороду и опять пристально стал рассматривать меня, будто что-то хотел прочитать на моем лице. Взгляд у него был острый, как у степного охотника. Наконец он повернулся к жене, которая то и дело хлопотливо выбегала из кибитки и опять появлялась перед нами. «Давай-ка сюда нашу книгу», — сказал он. Не проронив ни слова, жена подошла к ковровому чувалу, висевшему на решетчатой стене кибитки, запустила глубоко в него руку и достала большой сверток в шелковом платке, а из него бережно вытащила книгу. Она подала ее мужу торжественно, точно это была святыня. Старик опять испытующе осмотрел меня с головы до ног и заговорил. «Если ты правильно назвал свое занятие, — начал он, — ты сразу оценишь, что это за вещь. И я узнаю тебя потому, как ты ее оценишь. Вот она вся тут, бери, смотри». Он вручил мне книгу и прибавил, заметно волнуясь. «Скажи теперь, видел ли ты другую, подобную этой? Она такая... Гляди, какая она! Она... Любое слово в ней стоит верблюдицы с верблюжонком». Толстая увесистая книга была переплетена полинявший ситец со следами пунцовых цветов. Каждая страница заключала в себе десятка-два строк вишнево-красной арабской вязи. Рукопись оказалась разборчивой. Видно, писец трудился усердно и отлично знал свое ремесло. Буквы были уложены ровно, как зерно к зерну. Сразу бросалось в глаза, что книгу много читались. Края листов обтрепались, в нижних углах темнели жирные следы пальцев. Не один десяток лет водили по этим строкам пальцами,
и читателей была не одна сотня. Я живо перелистал рукопись, кое-что успел бегло прочитать. Это было как раз то, из-за чего люди моей профессии не спят ночей, кочуют из аула в аул, стучатся в тысячи дверей, то, что так трудно бывает отыскать. Я мог пройти еще сколько угодно аулов, кибиток, и не встретить ничего, что было мне так дорого, как этот сборник. Первое, что я постарался сделать, это по возможности скрыть от своего собеседника охватившее меня ликование. Но скоро стало ясно, что Вельмурат ага хорошо знает цену своему сокровищу и не хочет этого таить. Недаром он сказал: «Любое слово в ней стоит верблюдица с верблюжонком, другой подобной книги не сыскать». Чтобы проверить старика, я стал читать из рукописи отдельные места вслух. И тут получилось так. Я прочитаю 10 строк, а старик по памяти добавит 100 строк. Я начну какое-нибудь стихотворение, а он прочитает его до конца. Потом скажет: «Теперь веришь, юноша, что я не вру? Эта книга должна храниться в золотом сундуке». Увлекшись, он нараспев прочел мне стихотворение, видимо, одно из самых полюбившихся ему во всем сборнике. «Каково, а?» – в возбуждении воскликнул он. «Чем больше читаешь, тем сильнее захватывает. Попробуй теперь скажи, что тут каждое слово не стоит верблюдицы». Все это было верно, и я не возражал. Я думал только, как бы завладеть книгой, которую держал в руках. Этого надо было добиться любыми средствами. Где мне взять столько верблюдиц с верблюжатами, чтобы оплатить ими за каждое слово? Да и как скажешь старику: продай книгу. Вот он продолжает превозносить свою драгоценность до 7-го неба. И жена-то его, оказывается, без ума от книги. И жители-то аула не согласятся, чтобы редкая вещь перешла в чужие руки. Старик не оставлял у меня и тени надежды. Я слушал его и перебирал в памяти все покупки ценных книг, сделанные мной в других местах. Порой ими очень дорожили, но такой привязанности к своей книге я еще ни у кого не встречал. Право, я не видел таких людей. Старик ничего не хочет слушать, славит и славит свою книгу. Только я сделал вид, что не очень заинтересован находкой, и завел речь о другом. Спросил о животноводческой ферме. Спросил, верно ли, будто их аул собирается откочевать на Амударью и там перейти на оседлое земледелие. Старик ответил про ферму и опять вернулся к книге. Сказал, что ее берут читать и родственники, и друзья, и все ее очень хвалят. Он очень горд, что владеет ею, и никогда не расстанется со своим сокровищем. Я встал, распрощался и ушел. Вернувшись к председателю колхоза, я признался, что у меня ничего не вышло. «Как подойти к этому человеку?» – спросил я. «Он положительно мне не под силу. Боюсь, что старик не только не продаст, не позволит даже переписать рукопись». Председатель не сообщил мне ничего утешительного. «Никто из нас, — сказал он, — не осмелится сказать ему: продай книгу. Если она так необходима вам, ищите способ сами, как подойти к Вельмурат ага. Но я вам говорил, дело трудное». Я не собирался оставлять старика в покое и вечером наведался к нему. Он опять встретил меня ласково. «Садись, добрый юноша, садись ближе к очагу. Я ведь знаю, кто увидит эту вещь, тот со мной не скоро расстанется. Не ты первый, не ты последний». Старик потянулся рукою к ковровому чувалу и, вытащив тот же шелковый платок, извлек из него книгу. «Читай, коли охота. Теперь поверил, что каждое слово стоит...» «Да, вы правы, вполне правы», – перебил я и стал как бы нехотя перекидывать листы книги. Надо было осторожно намекнуть старику о моем намерении. «Вельмурат ага», – нерешительно начал я. «Что?» «Давно она в ваших руках?» 40 лет. 40 лет? Да, сынок.
Вот почему вы помните некоторые места наизусть. Теперь ясно. Не только некоторые места, поправил хозяин. Помни все до единого слова. Могу от первого слова до последнего передать по порядку все песни, какие тут есть. Слова этих песен запечатлены в моем сердце. «Замечательно!» – воскликнул я. «Значит, теперь сама рукопись вам не нужна». Старик вскинул на меня быстрый и острый взгляд. Он понял, чего я хочу, и как бы спрашивал, и в то же время укорял меня глазами. «Такова-то твоя цель. Вот зачем ты пришел в мой дом. Говори сразу». Смущенный, я выпалил единым духом. «Что хотите, берите, только уступите мне ее. Продайте». Старик точно преобразился. Глаза у него расширились, борода взъерошилась и стала как будто еще больше. И жена его вздрогнула, присела, потом схватилась обеими руками за воротник платья и застыла, как каменная. Мне показалось, что от моих слов и кибитка-то содрогнулась, и бурдюк колыхнулся на стене, и даже затряслись прутья и веревки, свисавшие с потолка. Я сидел в смятении, не дыша. Старик, наконец, пришел в себя, вырвал у меня из рук книгу и подал жене. «Убери на место», – строго сказал он. Хорошо, что он тотчас же не выпроводил меня из дома. Я бы не удивился этому. «Добрый юноша», – чуть слышно произнес он после долгого раздумья. «Разве мы с женой не говорили, что эта книга не выйдет из наших рук? Хоть иные и болтают, что нет на свете вещей непродажных, я так не думаю. Как гостю от души скажу еще раз, книгу не проси. Мы легко поймем друг друга. Чтоб книга стала твоей, ты должен заручиться моим согласием. Ведь так?» «Конечно так», – воскликнул я. «А как же иначе?» «Ну, а моего согласия не будет». И как будто не замечая моего убитого вида, он продолжал. «Если я соглашусь, то сын мой и жена моя все равно не отдадут книгу. Если они уступят, то аул ее не отдаст ни за какие блага. Нет и нет. Мы не расстанемся с нею. Даже во время голода, когда у нас в доме не было сухой лепешки и было не до чтения, и то нам не приходило в голову ее продать. А ныне? Да чего зря бросать слова на ветер? Кто своими глазами видел эту вещь, тому понятна ее цена. А если бы ты знал, как она нам досталась, ты никогда не просил бы ее». Помолчав 2-3 минуты, он тихо, как бы про себя продолжал. «Может быть, рассказать тебе, как она у нас появилась? Я не люблю говорить о том памятном случае. Не хочу в пословицу попасть. И без того и слышишь, как Вельмурат книгу покупал, подобно Вельмурату с его книгой». «Расскажите, Вельмурат ага, расскажите сейчас», – сказал я, не скрывая своего интереса. «Хочу знать всю историю книги. Жду вашего рассказа с нетерпением». «Что ж, быть тому». Вельмурат ударил ладонью по кошме, поднял лицо и выпятил грудь. Он припоминал давно прошедшее и приводил в порядок свои мысли. «Слушай, юноша», – начал он, – «мне 65 лет. Если ты хочешь все знать, то готовься слушать о том, что было 40 лет назад. Нынешней осенью исполнилось 40 лет, как я владею книгой. Тот год, когда я приобрел ее, назывался годом холода. Я, как всегда, пастухом был. Не смотри, что я теперь раздобрел. В шубу не влезаю. Я прирожденный чопан. С малых лет жил в песках, за баранами ходил. Конечно, я и понятия не имел, что такое книга. Слышал, бывают на свете книги, но сам не видал их. А дело было так. Обзавелся я семьей, кибиткой, потом нажил верблюдицу. Она оказалась лучшей породы и к тому же была стельной. Поскольку я стал в ряд с людьми, решил запасти себе верна на зиму и собрался с этой целью ехать в Аркач.
нагрузил шерсти, нажег угля из саксаула и поехал. Знакомых в Аркаче не было. Я остановился у человека, который купил у меня шерсть и уголь. Это был богатый человек. Я остался у него ночевать. Перед вечером в дом стал собираться народ, старые и молодые мужчины из того аула. Я сразу отличил среди них одного человека. Он был одет нарядно, борода у него была лопатой, лицо красное и жирное. «Господин мулла», — обратились к этому человечку люди, — «почтенный мулла, почитайте нам, сделайте милость». И подали ему эту книгу. А мулла упрямился. «Неразумные», — ворчал он, — «книга эта написана безумным шахиром, поправшим святую веру. Он набрался где-то суетных мыслей и через свою книгу проповедует злобу и порок. Такое можно читать один раз в год, не чаще, чтобы не заразиться. Я лучше прочту вам другое». И он вытащил из-под халата книжку, принесенную собой. Но собравшиеся оказались упрямее муллы. Кто-то посулил ему подарок, и он уступил. Он высоко поднял голос и пошел по страницам. Он читал до полуночи и дальше, как только язык успел поворачиваться. Я слушал, меня изумила книга. Я забыл обо всем, пытаясь сообразить, как все это происходит. Сидит человек, смотрит на бумагу и произносит важнейшие мысли, как будто кто-то рассказывает свою жизнь. А когда я вслушиваюсь получше, то получается, что рассказывают обо мне самом. И слова одно за другим идут такие, какие порой и мне на ум приходят. Душевные, ясные слова. Раньше я и не подозревал, что книга имеет такую притягательную силу, что она так мудро говорит о жизни и заставляет все понимать и переживать. Как сегодня она приворожила тебя, добрый юноша, так же случилось тогда и со мной. Я подумал, наверное, нет на свете такой цены, чтобы купить эту вещь. Должно быть, подобные вещи вообще не продаются. Душа загорелась, и я твердо решил, если у книги есть цена, и если мне она будет под силу, я обязательно куплю книгу. Только я очень сомневался, что мне, простому пастуху, удастся завладеть таким сокровищем. Рассуждая так, я всю ночь глаз не сомкнул. Лежу, сомнение душу грызет. Вряд ли подобные вещи продаются. И кто такие слова для нее придумал? Какой смертный может так подобрать слова одно к другому? Уж не с неба ли она упала? Утром, как только увидел хозяина, сразу подошел к нему. Спрашиваю, дорого ли стоит книга, которую здесь читал нам мулла Ага? «Цены определенной нет», — ответил он, посмеиваясь. «Книга не женский платок и не мешок с углем. Ее нельзя так легко оценить». «Оцените же, скажите цену», — просил я. Хозяин и кто был поблизости переглянулись и опять посмеялись надо мною. Потом хозяин говорит, цена ее – верблюд, хороший верблюд, никак не дешевле. Может быть, он это в шутку сказал, но я поверил и обрадовался. Как хорошо, думаю, что такая вещь стоит не дороже одного верблюда. Не колеблясь, я решил отдать свою стельную верблюдицу, на которой приехал в Аркач. «Если такова цена, — говорю, — берите мою верблюдицу. Прекрасная матка, притом стельная. Берите, а мне давайте книгу». Все с той же усмешкой они говорят. «Оставляй свою матку, книгу забирай и отправляйся с Богом». И вот взглянул я в последний раз на свою верблюдицу, спрятал под халат книгу и зашагал домой. 3 дня шел, устал. Прихожу, встречает меня старуха. Бельмурат Ага по привычке сказал старуха, хотя жене его в ту пору вряд ли было и 20 лет.
Встречает и с криком бросается ко мне. «Ай, где наша верблюдица? Что ты с ней сделал? Потерял ее? Или тебя обокрали злые воры-разбойники? Ай-яй-яй, где она?» Кричит жена, как безумная, а сама ухватилась за воротник. Хочет разорвать его, как при большом горе. «Постой, — говорю, — не шуми. Ты радоваться должна, а не плакать. Наша породистая верблюдица дала добрый приплод. Я ее обменял на одну вещь». Тут я вытащил из-за пазухи книгу и показал. «Вот, — говорю, — здесь под ситцевой обложкой каждое слово стоит породистой верблюдице. Ты обо всем узнаешь, я расскажу тебе по порядку». Жена взглянула на книгу, в руки взяла ее, приоткрыла, взглянула на листы, потом приложила к колбу, по лицу провела книгой, считая ее святой. Потом тяжело вздохнула и долго стояла, не понимая, радоваться ей или плакать. Чувствую, верблюдица у нее не выходит из головы. Ведь эта верблюдица была опорой и надеждой нашего бедного хозяйства. Вот жена стоит, задумалась, а я хочу тоску ее разогнать. Повторяю, не горюй, не тужи, покупку сделали удачную. И рассказал про ту ночь, когда нам читал мулла, и о том, как люди внимали ему, как я сам слушал и не мог усидеть на месте. Припомнил отдельные мысли, какие мне в память врезались навсегда. «Все, что передаю тебе, все это и есть в книге», – утешал я жену. «Только, говорю, я плохой рассказчик, ни одного слова правильно не передал. Не тужи, жена». Но у ней из ума не выходит верблюдица. Вижу, на глазах у ней показались слезы. «Каждое слово здесь стоит верблюдице», – снова стараюсь я убедить жену. Но ничего у меня не выходит. Крупные слезы потекли у ней по щекам. «Скажи лучше, признайся, попусту отдал верблюдицу. Пропала надежда нашего дома, тебя обманули, ты принес домой кучу бумаг, вот и все», – плакала жена. Что делать? Я, конечно, не сдаюсь. Перекидываю листочки в книге, опять начинаю уверять. «Если бы, — говорю, — своим женским умом ты поняла, что тут содержится, если сейчас подвернулся бы тот мулла, у которого борода лопатой, сразу бы ты позабыла породистую верблюдицу». Вот горе. Книга заключает в себе такие дивные слова, такие песни, а мне пользы нет. Молчит книга, ни звука не скажет, будто нарочно нас с женой дразнит своим безмолвием. Я на книгу уже начал досадовать. Чтобы нутро свое остудить, готов швырнуть ее на землю, а она лежит себе на ладони, ни в чем не повинная. Ей нужен грамотный хозяин. А где его возьмешь у нас в пустыне? Пошел я в кибитку. Ничего не могу сообразить. Даже чаю не хочу пить с дороги. Опять вышел. И тут пожалел, что купил книгу. Посоветовали мне сходить к человеку, которого у нас считали первым мудрецом. Пошел я к тому человеку и ему признался, что у меня есть книга. Попросил указать грамотея, который бы прочитал ее. Удивленный, он спросил: «Каким образом она попала к тебе?» «Купил по дешевке», — сказал я. Глядя на меня, он улыбнулся, плечами пожал и с состраданием говорит: «Ай, неразумный парень, видно, ты голову потерял. Зачем было брать книгу? Даже если бы даром тебе ее отдавали, какая польза от нее, сам посуди. Для книг требуется грамотей, чтобы читал. А где его возьмешь? Попробуй, найди хоть одного на целый аул. И в соседних аулах не сыщешь. Кто же будет твою книгу читать? Подумал ли ты об этом?» Человек говорил сущую правду. Я должен был с ним согласиться. Ну а чем дальше, тем все труднее становилось мне. Старуха ворчала день и ночь, чуть сосвета меня не сжила. Я пошел еще кое к кому за советом. В соседних аулах побывал,
но грамотного найти не смог. Словно заговор вокруг меня был. Люди мне обычно так говорили. Ты же пастух, бедняк из бедняков, а тоже какую себе затею нашел, книгу. Для чего она тебе? И я начал сдаваться. Как-то вернулся домой, взял свое сокровище и похоронил его на самом дне чувала, а сверху заложил всяким хламом. Пусть глаза мои не видят тебя, говорю. Сердце мое пусть отдохнет от досады. Так книга и лежала у нас год, 2 года, пролежала 7 лет. 7 лет жена причитала. Ай, какая верблюдица была, породистая. Ай, какая верблюдица была, стельная. 3 раза приплод дала. Жили бы мы богато, душа бы не болела у нас. Без конца жена причитала. Ей-то ни разу не довелось слышать, как читали книгу. Ко всем моим похвалам она оставалась глуха, хотя втайне мечтала выведать получше, что в книге содержится. Потом даже стала мне говорить, как бы нам придумать, чтоб книгу свою послушать. Один раз сидим с ней, чай пьем, она и говорит. Только муллы да ишаны грамотные. Они книги читать умеют, значит и другого могут этому научить. Не отдать ли нам сыночка Мураджана к мулле или ишану? Возле него научится, будет нам книгу читать. Вот Акчи Ишан, говорят, знаниями всех других превосходит. Отдадим ему сына, сами как-нибудь управимся в хозяйстве. Мальчик лет за 5, глядишь, научится грамоте. Меня обрадовали слова жены. Сам был готов на все, лишь бы прочитать книгу. Так мы и решили. Взял я мальчишку, ему тогда лет 8 было, и повел его к Акчи Ишану. «Из дальних мест прибыл я к вам нижайшей просьбой», — сказал я Акчи Ишану. «Не возьмешь ли обучать моего сына грамоте? Пока он при вас будет, то, как полагается, тело его ваше, кости мои. Побить надо — побейте. Дело сделать надо — заставьте. Только грамоте научите». Ишан обнадежил меня. «Похвально ты поступил, — говорит, — что сына привел. Кто соль мою вкушал, кто у меня под рукою воспитан, тот пустым человеком не остался. Увидишь, что выйдет из твоего сына, если я возьмусь за него. 4 года пройдет, приходи сюда, его не узнаешь». Поверил я и полетел домой на крыльях. Являюсь к жене. «Не тужи, — говорю, — жена. 4 года потерпим, увидишь, что будет. Близок час, когда ты сама скажешь, ошибся я тогда в покупке или не ошибся». Вот так оно было, а книга лежала в чувале еще 3 с лишним года. Медленно время идет. Стал я думать. Наверное, Мураджан кое-чему научился. Не терпится, отправился к Ишану. И что же я там застал? Сын целый день работает, поручения хозяина и жены его выполняет. Не только грамоте он не научился, диву я дался, как природного ума не лишился мальчик от непосильных трудов. Он увидел меня, со слезами просит, молит. «Отец, не оставляй меня здесь, забери скорее». Измучил Ишан работой, голодом уморил, а грамоте никакой не учит. Сам Акчи Ишан человек темный, он понятия не имеет, что такое грамота. Я рот зажимаю сыну, запрещаю говорить такие слова. Грешно про Ишана говорить, что он темный. Постыдись, мол, сынок, ты еще мал, ум у тебя детский. Он снова настаивает со словами. Акчи Ишан, говорит, даже талисман не может написать. Совсем неграмотный. Кто к нему за талисманом приходит, тому он дает соль, такую же, как у нашей мамы в торбе. Я ничему никогда тут не научусь. Опять пробую уговорить мальчишку. Ты еще мал, глуп, говорю. Ты напрасно осуждаешь почтенного человека. Ему весь аул верит. Слух о нем далеко разносится, как о мудром и многознающем мусульманине. Ты ел 3 года его хлеб, а теперь говоришь о нем непотребные слова.
Мураджан не сдается, еще громче кричит: «Если не возьмешь меня с собой, отец, убегу, а здесь не останусь». Озадачил меня сын. Я совсем расстроился. Решил проверить его слова. Заглянул к соседу Акчи-Ишана. Так, мол, и так спрашиваю: «Как вы полагаете, научит ли Ишан моего сына грамоте?» Тот, у кого я спрашивал, сосед Ишана, простой, скромный был человек. Он объяснил про Ишана все, что знал. Насчет грамоты, оказалось, прав был Мураджан. Ишан ни читать, ни писать не умел. Нигде этому не учился. Но выходило так: хоть и не учен он, а был сильнее многих образованных мул. Сила Акчи-Ишана заключалась в могуществе его рода. Весь аул со страхом произносил имена его предков. Никто про них дурно не смел говорить, ибо род Ишана владел некой тайной. Однажды сотворилось такое чудо, рассказывал мне сосед Ишана. Один крестьянин украл у деда Акчи-Ишана, который тоже был Ишаном, вязанку сена и понес сено к себе. Придя домой, он никак не мог оторвать от спины вязанку. Позвали сына, и тот ничего не мог сделать. Горюет, раскаивается вор. Подтащил сено обратно, чтобы оставить его на том месте, где взял. И там ничего не вышло. Целую ночь с грузом он мыкался по аулу и не знал, как избавиться от несчастья. Надо было идти к хозяину, просить прощения. Пришел с ношей к нему. «Ишан ага, я совершил недостойный поступок. Целую ночь я носил свой грех на плечах. Душа истерзалась раскаянием. Дайте душе прощение, Ишан ага. Видите, до сих пор ваше сено давит на мои плечи. Снимите его». Ишан простил вину, послал вора туда, где сено было украдено, и там, по его слову, вор освободился от вязанки. Неизвестно, кто был тот крестьянин, но все старики знают про тот случай с сеном и часто рассказывают о нем. То было с предком, а сам Акчи-Ишан тоже колдун. Он действует через соль. Если он на соль подует и наговор совершит, то у бездетных рождаются дети, а больные исцеляются от болезней. Услышав все это, продолжал Вельмурат ага, я долго думать не стал. Мне не требовалось, чтобы Мураджан научился дуть на соль. Взял сына от Ишана, отдал в подпаски. Мальчик подрастал, ему платили за работу. В те годы мы бедно жили, и в помощи сына нуждались не меньше, чем в грамоте. Так проходили месяц за месяцем, год за годом. Пыль поднималась над степью и опять ложилась на землю. Весной мы откачевывали на новое пастбище, осенью снова возвращались в эту долину. А книга все лежала в чувале. Иногда, тоскуя, я вытаскивал ее и без всякой пользы перелистывал страницы. Я садился как мулла, книгу держал так же, как и он, со всех сторон к ней прикасался, но ничего не выходило. Только жена сильнее страдала от этого. Она переживала свое горе и опять ворчала. «Как бы мы жили богато, если бы тогда не совершили глупости», – твердила она. «Мы имели бы целый табун породистых верблюдов». Но вот наступил светлый день, продолжал Вельмурат ага. В аулы и кочевья пришла советская власть. Явились учителя, принесли с собой книги. В нашем ауле тоже появился учитель. Он оборудовал кибитку под школу, начал собирать детей и взрослых, которые хотели научиться читать. Я так обрадовался учителю, что и сказать нельзя. Думал, его нарочно для меня власть прислала. У нас сперва многие по незнанию сторонились учителя, детей не давали ему, а я с первого дня к нему привязался. Рассказал ему про книгу. Он велел показать ее, взял, подержал день-другой и возвратил мне. «Не прогадал, — говорит, — ты, Вельмурат ага, у тебя в руках одна из ценнейших туркменских рукописей».
Не зря вы с женой мучились из-за нее. Долго она лежала закрытой. Теперь немного ждать осталось. Присылайте сына в школу. Он научится грамоте, будет читать и писать. У меня он не будет дрова рубить и воду носить, как у Ишана. Батрака мне не надо. Ваш мальчик походит в школу положенный срок, потом сядет вот здесь и будет отцу с матерью читать эту книгу. И другие книги найдутся, он вам все прочтет, а что потребуется написать, напишет. Так говорил учитель. Я сразу понял, что слова его не праздные. Отправился я в степь разыскивать отары, где Мураджан ходил под паском. Нашел его, объяснил, что хочу снова отдать к мулле учиться. Выучишься, говорю, прочтешь нам с матерью драгоценную книгу, которую столько лет мы бережем. Мураджан выслушал меня, но идти домой отказался. «Не пойду», — говорит, — «учиться, а муллу с Ишаном и видеть не хочу. Теперь в городах и в аулах, говорит, советская власть. Жена Акчи Ишана больше меня не заставит дрова рубить и воду ей носить». Опять надо было упрашивать и убеждать мальчишку. «Пойми, говорю, что мулла, приехавший к нам, именуется учителем. Он школу в кибитке устроил. Многие мальчики, как ты, и даже взрослые люди ходят к нему каждый день, учатся. Про тебя учитель сам сказал. Пусть Мураджан приходит, он у меня в положенный срок научится грамоте. Учитель не простой мулла, а из тех, кого новая власть специально посылает, чтобы обучать народ по аулам. Ему батраков не надо, и платы никакой он не берет за свои знания. Уговорил я Мураджана, привел его в аул. Слова учителя целиком сбылись, он лишних обещаний не давал. Чудес не творил наподобие Акчи Ишана и на соль не дул. Сын наш, никуда не уходя с глаз наших, помогая матери по дому, незаметно выучился читать и писать. К слову сказать, теперь наш Мураджан заведует животноводческой фермой в соседнем районе, добавил Вельмурат ага. Так вот, когда сын постиг грамоту, он достал книгу со дна чувала и прочитал ее от начала до конца. И я понял, что книги не на небесах пишутся, что по смыслу они доступны для нашего понимания. В книге оказались даже такие песни, какие мы, пастухи, знавали раньше и иной раз сами пели в степи. Большая часть стихов, как видишь, говорит о добре и зле, о человеческой правде, об отваге людей, когда они защищают свою правду, свое счастье. И я еще понял, что в тот раз мулла с бородой лопатой, читая книгу, портил ее. Он гнусавил, ломая язык, выговаривал слова совсем не по-туркменски. У него был какой-то арабский, что ли, напев. И оказалось, что, покупая книгу, я не понимал даже сотой доли того, что в ней есть. А когда у этого очага книгу прочитал родной сын, не торопясь, по-туркменски, попросту прочитал, то все раскрылось передо мною по-новому. После того жене моей и всему аулу стало ясно, что Вельмурат не проиграл, выменив эту книгу на верблюдицу. Так я избавился от причитаний жены. «Ай, где наша породистая верблюдица? Ай, как мы ошиблись!» И соседи перестали шутить над моим неудачным торгом. Такова история этой рукописи, закончил Вельмурат ага. Теперь ты видишь, добрый юноша, что пришлось нам вытерпеть из-за книги и каков конец всей истории. Кто же, узнав о всех переживаниях нашей семьи, осмелится взять из моих рук это сокровище? Не мудрено, что в ауле каждый ругал бы меня и проклинал, если бы я отдал книгу. Вот она, вся тут, читай в свое удовольствие, читай всем, кому она по душе. Но мысль о том, чтобы с ней разлучить, оставь навсегда. Время было далеко за полночь, когда мой собеседник закончил рассказ и умолк. Ясно, что пока старик жив, книгу он не выпустит из своих рук. Дальнейшие уговоры бесполезны.
Он не станет и слушать, если я скажу, что в Ашхабаде мы сумели бы размножить эту рукопись, и каждый дайханин у них в ауле мог бы получить такую книгу, что, наконец, взяв теперь у него рукопись, я честно вернул бы ее в полной сохранности через 2-3 месяца. Я понял, говорить все это старику бесполезно. Никакими уговорами действовать нельзя, когда с книгой столь кровно связана вся жизнь. Легче будет выпросить у него позволение переписать ее. Мы уже достаточно привыкли друг к другу. Беседа текла непринужденно. Выбрав удобный момент за чаем, я обратился к нему. «Вельмурат ага, слушаю тебя, юноша. Не исполните ли вы одной моей просьбы?» «Какие будут просьбы, юноша? Если бы вы уступили мне...» «Ай-яй-яй!» Он перебил меня, засмеялся и стал оглаживать бороду обеими руками. Вельмурат ага не рассердился на сей раз, так как слова мои не принял всерьез. Он хохотал, довольный собою, смех его был раскатист и громок. Жена подняла голову с той стороны очага, где она уже улеглась спать, и снова спряталась под одеяло. Старику явно льстила моя заинтересованность в книге. «Нет, не уступлю, дорогой мой друг и гость. Кто такие книги продает, тот цены им не знает. Еще раз скажу, бывают на свете вещи, которые не отдают ни за какую цену. Но вам ее отдали и проиграли». Он опять шумно захохотал, по-ребячески радуясь и гордясь своим сокровищем. «Бывают вещи непродажные, это бесспорно, Вельмурат ага», — поддержал я его. «Но иногда такую вещь можно дать хотя бы на время человеку, которому доверяешь». Мне хотелось внушить старику мысль, что я от него с пустыми руками не уйду. Мы говорили серьезно, понимали друг друга вполне. И, наконец, он сжалился надо мной, сказав: «Добрый юноша и гость мой, если ты так полюбил мою книгу, сядь здесь у очага и перепиши ее». После его слов в кибитке воцарилась тишина, и за стенами кибитки было тихо, как бывает перед наступлением утра в пустыне. Угли у наших ног давно потухли, остывала зола. За очагом, забившись под одеяло, спала жена Вельмурата ага. Я понял, что разговор наш на этом закончится. «Спасибо вам, Вельмурат ага», — сказал я. «Завтра с утра я сяду переписывать книгу». 2 недели, не разгибаясь, сидел я у очага Вельмурата ага и переписывал его драгоценную рукопись. Он и сам почти все время находился со мною. Иногда диктовал по памяти или просто наблюдал за моей работой. Читать я научился, а писать, видно, так и не придется мне самому. Поздно спохватился, часто приговаривал он, пока я писал. Старуха угощала нас зеленым чаем, чуреком, иногда приносила пенистый хмельной чал. Мы стали друзьями. Я здесь и жил 2 недели. К председателю почти не заглядывал. Стихотворение, хранившееся 40 лет у Вельмурата ага, принадлежал перу знаменитого туркменского поэта. Я привез их в Ашхабад. Ученые добавили к ним много других, собранных по аулам Туркмении. Скоро выйдет в свет большая книга, полный сборник стихов этого поэта. Я жду с нетерпением выхода книги в свет. Возьму в издательстве 10 экземпляров и помчусь к моему старику. Недаром, видно, переписали мою книгу, где каждое слово стоит верблюдицы с верблюжонком, скажет мне старик. Я, в свою очередь, скажу ему о том, что теперь не 1 человек и не 10 будут читать эту книгу. Весь туркменский народ прочтет ее, а потом переведут ее на другие языки, прочтут в Москве, в Ташкенте, на Украине, на Кавказе. Весь советский народ, все культурные люди мира будут владеть драгоценным кладом нашей литературы,
рожденным страданиями и мужеством туркмен, их любовью к свободе. Может быть, старик сам еще с большей страстью, с более глубоким пониманием перечитает возвращенную ему книгу. Кто знает, возможно, он сам предложит мне взять старинную рукопись, которую так долго хранил на дне коврового чувала. Чудесная рукопись. Она содержит гениальные произведения, положившие начало туркменской классической литературе. Стихи Махтым Кули. 1938. Перевод А. Аборского.